Ребят, с вами снова я, Макс, и мой, и мой брат Денис. Поздоровайся. Всем привет! И мы продолжаем играть в Танк онлайн. И сегодня э, тестируется <coughs> на тесте э, новая пушка под названием пулемет. Вот я ее уже одел, и я в паркурном режиме. Давайте я покажу, на что он способен. Он способен выбраться даже с перевернутого положения. Давайте же я вам покажу, как, как у него дача. Видите, как меня раскручивает. Вот смотрим. Вот, собственно, очень хорошая раскрутка. Давайте же посмотрим, смогу ли я выбраться с перевернутого положения. Мне нужно перевернуться. Так. Сейчас перевернемся. Вот, и давайте посмотрим наверное отсюда я не смогу выбраться давайте пр пробуем с другой стороны так нет что у нас не получается я только что я только еще получается, снимал видео вместе с генисом точнее, когда мы еще не снимали видео, и у нас получилось. Я, получается, был в первом верном положении, и, у меня все получилось. Это вот, кстати, мой друг, он сейчас не может говорить. Ну, он вот, видите, зашел на карту, я его попросил. Давайте же посмотрим, на что способен еще наш пулемет. Смотрим ведем легко переворачивать любых так. так так вы знаете паркурин режим он очень прикольный давайте попробуем подлететь ух ты как у нас получилось сможем ли мы с места не, ез... не езди нет с места мы не сможем а если будем ехать поднимаемся видите давайте посмотрим как я нагреваюсь без перезарядки будем для этого нужно очень долго стрелять вот я уже начинаю нагреваться так хайн пока что остынет потому что у меня много жиг снимается за это так, опять, опять мой перевернули положил. Так вообще эта пушка очень классная. Я хотел бы, чтобы ее поскорее добавили на основной сервер. Наверное, мой, мой брат бы тоже хотел, да? Да. Ну, а так всем спасибо за просмотр, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал, зовите друзей, чтобы они тоже подписались на мой канал. Всем пока.